Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату, дорогие братья и сестры. С вами канал Блог Мусульманина. И сегодня для вас весьма интересная тема. Если помните, в прошлом видео я говорил про зевоту, что нужно делать, когда зеваешь, и что в это время делает шайтан. Если кто еще не смотрел, ссылка будет в описании под этим видео. Обязательно после просмотра этого ролика не забудьте посмотреть и его. В этом же видео мы поговорим о том, что же делать, когда человек чихает. Ставьте лайк, если еще не подписаны, жмите кнопку подписаться и обязательно скиньте это видео вашим контактам. Это очень важное напоминание. Смотрите это видео до самого конца и не забудьте меня добавить ВКонтакте. Ссылка будет в закрепленном комментарии. Максимально добавляйтесь. Ну а мы начинаем, иншаллах. Знаете, дорогие братья и сестры, что в религии ислам есть ответы на любые вопросы. Об этом я говорю в каждом видео. Многие из нас не обращают внимания на такие факты, как чихание. Напишите в комментариях, что вы делаете, когда вы чихаете. Только напишите честно. В исламе, братья и сестры, всегда существует этикет, если это даже касается зевания, чихания и так далее. В исламе чихание считается хорошим признаком, указывающим на любовь Аллаха к этому человеку. Ибо посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Поистине, Аллах любит чихание и не любит зевоту. Поэтому, если кто-то из вас чихнет, пусть воздаст хвалу Аллаху», передал имам Ахмад. Смысл в том, что зевота указывает на вялость человека и лень, а чихание на легкость в теле. Когда мы говорим, что чихание любит Всевышний Аллах, мы говорим о непреднамеренном чихании, которое появляется само по себе. Чихание, которое возникло с помощью внешних факторов, допустим, пыль, которая попадает в ноздри, либо перец, которым мы надышались, к этому отношения не имеет. Досмотрите это видео до конца. В конце я вам расскажу, что нужно сделать после того, как вы чихнули. Если вас тянет чихнуть, братья и сестры, то не сдерживайте себя. Допустим, как во время зевоты. Если во время зевоты мы стараемся перебить зевоту, чтобы не зевать, потому что это не любит Всевышний Аллах, то во время чихания мы этого не делаем. Не перебивайте чихание. Однако, не стоит чихать громко. В хадисе передается, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда чихал, подставлял к рту руку или одежду, чтобы уменьшить звук, передал Абу Давуд ат-Тирмизи. Некрасиво, когда человек издает сильные звуки при чихании. Также желательно восхвалять Аллаха во время чихания, потому как в хадисе сказано. Смысл: и если кто-либо из вас чихнул и воздал хвалу Аллаху. Продолжение этого хадиса и начало будет чуть попозже. Не нужно каких-то лишних и некрасивых высказываний, как некоторые себе позволяют после чихания. По мазхабу имама Шафи, да смилуется над ним Аллах, воздать хвалу Аллаху чихнувшему является сунной, желательным. Однако в мазхабе имама Малика, да смилуется над ним Аллах, некоторые ученые считают, что воздать хвалу Аллаху после чихания является обязательным. А теперь важное. В хадисе посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказано: 4 вещи для мусульманина являются обязательными выполнить по отношению к своему брату-мусульманину. Первое – навестить его, если он заболел. Второе – присутствовать на его погребальной молитве. Третье – ответить ему, если он пригласил. И четвертое – обратиться за него с мольбой, если он чихнул. А теперь самое интересное. Сейчас я вам объясню в общем и в конце более подробно. Если что-то непонятно, пишите в комментариях ваши вопросы или мне на мою страницу ВКонтакте. Ссылка будет в закрепленном комментарии. Итак, что делать тому, кто чихнул? Первое – прикрыть лицо ладонями. Если кто-либо из вас чихнет, то пусть прикроет свое лицо ладонями, чтобы приглушить звук. Второе – произнести дуа. Если кто-либо из вас чихнет, то пусть скажет «Альхамдулиллахи раббил алямин», хвала Аллаху, Господу миров, либо достаточно сказать «Альхамдулиллах». Третье – ответить на «Ярхамакумуллах», а он пусть им ответит «Яхдиякумуллах ва юслиху билякум». Да поведет вас Аллах прямым путем и приведет в порядок ваши дела, передал Ахмад. А он пусть ответит «Яхфируллаху ляна валякум». Да простит Аллах нас и вас. Ат-Табарани. А теперь подробнее и очень важно. Слушайте внимательно, пожалуйста. Если вы находитесь один и вы чихнули, вам достаточно сказать «Альхамдулиллах», либо «Альхамдулиллахи раббил алямин». Ну а если вас двое или несколько, вот вы чихнули, стоит рядом ваш брат-мусульманин. Первое. Вам нужно прикрыть лицо ладонями. Второе. Сказать «Альхамдулиллах» или «Альхамдулиллахи раббил алямин». А рядом стоящий брат, как из хадиса, который я привел выше, где 4 вещи, которые обязательно выполнять по отношению к своему брату. Так вот, брат, который стоит рядом и услышал чихание,
должен сказать чихнувшему «Ярхамукаллах». А брат, который чихнул, в свою очередь должен ответить «Яхдиякумуллах ва юслиху билякум». Как передается из хадисов, смысл: если ему, чихнувшему, сказали «Да смилостивится над тобой Аллах», то пусть скажет чихнувший «Да наставит вас Аллах и улучшит ваши намерения», передал имам Аль-Бухари. А также есть другие фразы восхвалений, но о них мы поговорим в других видео, иншаллах. Насколько же прекрасен ислам, альхамдулиллях. Ну а если человек чихнул более 3 раз подряд, то уже желательно тем, кто услышал, сказать «Ишфик Аллах», что означает «Да исцелит тебя Аллах», вместо «Ярхамук Аллах». Ибо посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: смысл: если кто-то из вас чихнул, то пусть рядом сидящий ответит ему. Это о том, что мы сказали выше с вами, братья и сестры. А если же чихнул более 3 раз, то пусть уже не отвечает, потому что этот человек уже простуженный, передал имам Муслим. То есть, если чихнул более 3 раз, то уже желательно пожелать излечения. В молитве желательно постараться не допускать чихания или зевания. Но если человек чихнул в молитве, пусть произнесет «Альхамдулиллях» сердцем, мысленно. Если же чихнул при исправлении малой или большой нужды и при выполнении супружеского долга, то восхваления произносятся также мысленно. Ну а если вы досмотрели до этого момента, братья и сестры, точнее, если вы досмотрели до самого конца, ставьте лайк и напишите в комментариях, что досмотрели. Я повторюсь, мне это очень важно. Представляете, какое внимание в исламе уделяется чиханию? Каждый праведный мусульманин должен начинать с маленького, знать азы ислама, а после уже переходить к более сложным темам. Однако это не относится к вопросу многобожия. Тему многобожия мы должны изучать с вами наряду с остальными темами. Скоро, иншаллах, начнутся и эти темы на нашем канале, так как в наше время это стало большой проблемой. Я надеюсь, это видео для вас было максимально полезным. Если же вы не знали об этом, напишите в комментариях, и я читаю каждый комментарий. Нас с вами становится все больше и больше по воле Аллаха. Каждый день на нас подписываются тысячи мусульман со всего мира. Ваша активность играет ведущую роль в процветании нашего канала. Только ваша активность дает понять Ютубу, что наши ролики вам интересны. Спасибо вам за вашу отличную активность, спасибо каждому, кто делает репосты наших видео, ставит лайки, а самое главное, получает пользу. Дай Аллах нам крепкий иман и отдаление от многобожия. Аминь. Дай Аллах нам решение всех мирских проблем. Аминь. Дай Аллах нам праведное потомство после нас. Аминь. Пусть Аллах оградит всех мусульман от притеснения и несправедливости. Аминь. И пусть Аллах удалит из наших сердец грусть и печаль. Аминь. Ну а я с вами прощаюсь до следующих видео, иншаллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.